надо разбить. Так, приготовились. Дама поворачивается, значит, идет напротив линии танца, поворачивается под правой рукой. Приготовились. И поворот. Правая, подали кавалеру левую. Под левый поворот. 3, 4, снова правая. 5, 6, подали левую. 7, 8. Нет, Так, теперь кавалеры что делают? Дальше? Нет, мы пока еще это делаем. Так, давайте еще раз. Кавалеры, когда дама поворачивается под правой рукой, вы куда делаете шаг? Мы в центр круга. В центр круга. Когда под левой из круга. Ну, мы там крестом. Сам. Приготовились. Еще раз. И под правой. Раз, 2, под левой. 3, 4, под правой. 5, 6, под левой. 7, 8. Встретились правыми плечиками. И швайцевым шагом обходим друг друга. Доходим до своего места. И раз, 2, 3, 4. Дальше вправо идут приставные шаги. И 5, 6. Влево приставные шаги. 7, 8. Правую ручку подали, окошко. Навстречу друг другу. Друг другу. Друг от друга.